Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и... Нужно выбираться отсюда. Черт! Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Какого черта? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. А ну, живо
ты, черт возьми?